Почему опять в воскресенье утром, вместо того, чтобы спать в теплой кроватке, я пробираюсь через какую-то чащу? А я вам скажу почему. Потому что сегодня утром я проснулся с острым желанием посмотреть какой-нибудь красивый вид. Я очень надеюсь, что к моменту, когда мы поднимемся на смотровую площадку, туман рассеется и выйдет солнышко. Если мы сейчас поднимемся, а там из-за тумана не будет ничего видно, я сильно расстроюсь. Там из-за тумана не будет ничего видно, я буду очень зол.